О всеблаженный исповеднике, святителю Отче наш Луко, великий угодниче Христов, со умилением преклонши колено сердец наших и припадая краце честных и многоцелебных мощей Твоих, якоже чадо Отца молим Тя всеусердно, услыши нас грешных и принеси молитву нашу к милостивому и человеколюбцу Богу, Ему же Ты ныне в радости святых и слики ангел предстоиши. Веруем, Бо, яко Ты любиши ны тою же любовью, ею же вся ближняя возлюбил еси, пребывая на земли. И спроси у Христа Бога нашего, да утвердит во святей своей православной церкви дух правые веры и благочестия, пастырем ее дада святую ревность и попечение о спасении веренных им людей, право верующие соблюдати, слабые и немощные вере укрепляти, неведущие наставляти, противная обличати. Всем нам подай дар, кое мужду благопотребен, и вся еже к жизни времени и к вечному спасению полезная. Городов наших утверждение, земли плодоносие, от глада и пагубы избавление, скорбящим утешение, недугующим исцеление, заблудшим на пути истины возвращение, родителям благословение, чадом в страсти Господне воспитание и научение, сирым и убогим помощь и заступление. Подашь нам всем Твое архипастырское и святое благословение, да Тобою осеняем и избавимся от козни лукавого и избегнем всякие вражды и нестроений, ересей и расколов. Даруй нам, Богу угодно, прийти поприще времени жизни. Настави нас на путь, ведущий вселение праведны. Избави нас воздушных мытарства и моли о нас всесильного Бога, да в вечной жизни с Тобою непрестанно славим Отца и Сына и Святаго Духа. Ему же подобает всякая слава, честь и держава во веки веков.